огороды еще не выросли. Ага. Пойду помоюсь. Так. Дом. Ох, вон холодно. Холодно. Так. Одену-ка я свою рубашку. Вот. А в печке у меня ничего. Угу. Ну, пойдемте с вами искупаемся. Это в принципе важно. Так. Фух, нет, дома. Ладно, его нет дома. Так, значит. Ну вот, короче, жители, конечно, тут мэр не разрешает купаться, но... Ух, холодина-то какая. Вот, Тихо. Ох. Буль. Так, хопа. Хорошо. Уже вечереет. Капец, я поспать. Так. Вон, все жители уходят по своим домам. Сосед. Ты спишь? Сосед, открой дверь. Сосед, ну тут какое красивое все-таки. Так. Надо сделать скриншот. Вот, красота, лепота. Так, а мне спать. И завтра пойду в каньон. Всем спокойной ночи, ребята. Я спать. Доброе утро, ребята. Я уже встал. Видите, я забыл покрыться на ночь. Берем с вами топор, если не забыл. Так, лучше все-таки сделаю каменный топор себе. Так, берем. Так. Топор и идем за досками, так как сегодня я иду в каньон. А для этого мне нужны лестницы будут и блок. Так, идем. Так, когда нарублю блоков, включу запись. И вот, собственно, я набрал бревна себе. Так, теперь можно идти перекрафчивать, брать, конечно, факела. Сейчас мы пойдем в шахту с вами копаться. Так, это мы с вами берем. Так, топор мне уже не надо. Так, ну, конечно же, с собой возьмем немножечко еды и возьмем еще одну кирку. Так, сейчас мы с вами крафтим палки. Ну, для начала делаем доски. Так. Делаем палок, много палок, чтобы сделать лестницу. Так. Ага, вот. Ну, еще немножко, думаю, палок. Хоп. И 9 лестниц. Все. Думаю, 42 лестницы мне должно хватить. Так, складываем палки. Белая для меня. Так. Так, еду откладываем. Тут так-то. Хоп. Ага, самое главное, внизу факела. Как это я и без факелов? Да. Без факелов-то я никуда. Пока что 40 факелов не хватит. Так, ну пожалуйста. Возьму немножко досок. А я отправляюсь в каньон. Посмотрю, огороды там не выросли. Ну, думаю, пока я буду в каньоне, они уже успеют прорасти. А мы с вами идем в каньончик. Хоп. Давайте раз, два. Когда я... Ну, он уже бегу. Так. Каньончик у нас тут рядом, в принципе. Вот речку переплыть надо. Речка, наверное, холодная. Сейчас попробуем. Ух, капец, холодно. Холодно, холодина. Быстрее. Фух, господи. Ой, чуть в каньон не упал.
Ага, вот как вы видите, у нас тут каньончик-то не маленький. Да-да, и придется, я не знаю, только вот как спускаться нам отсюда. Вон. Если отсюда упаду, я не умру же, да? Ох, ну капец, конечно. Так. Ага, плохо, надо так как железо у нас там. Что это у нас такое, я не понимаю. Это что там? Идите, ребятки, смотрите. Смотрите, что это. Я нашел это. Как он называется-то, этот кристальный? Не знаю кто, но очень хороший, прикольный он. Угу. Так, он, конечно же, красивый без ума, но я не могу тут находиться пока что. Мне некогда. Оп, оп, так, как мне сюда выкапываться? У меня же были еще где-то блогеры, да? Ага, вот. Так, аметист, вот он как называется. Аметист, извини, но мне тебя пока что не надо. Мне нужно вот это. Так. Накопаем блоков. Да, мне надо блоков, чтобы перебраться на ту сторону и добыть железку. Ага, так, думаю, столько блоков мне должно хватить. Давайте начнем с примерно вот. Так, вот опа. Оп. Вот видите, идем. Потихонечку выбираемся. Фух, тяжело же это, конечно, добираться через озеро лавы. Это же вообще страхолютина. Как вообще так можно? Где люди будут перебираться через лаву, не понимаю. Это я, если. Ой, дебил какой-то. Ну вообще, блин. Угу. Ограждаемся. Будем добывать железо. Так, железко мы будем добывать. Это вдруг я найду алмазики. Угу, добываем. Я к вам вернусь, когда добуду. Ребята, как видите, я уже перебрала сюда. Сейчас у меня будет то, что я никогда не делал. В общем, я решил не паркурить. Слишком опасно. Уже вон вечереет. Я решил все-таки спуститься более безопасным способом. Так, теперь надо аккуратненько спускаться вниз. Самое главное правило не копать под себя, но я его нарушаю. Вот. Ага, вот сейчас был бы хопа, момент такой, что я мог бы умереть. Хопа. Так, почти докопались до этих блоков. Ух, страшно. Так. Опа, тихо. Нет, рисковать все же я не буду. Так, хопа. Так. Поскольку, насколько я знаю, бывает сам классно. Я сюда спускался 500 000 лет. Класс. Так, ладно, значит, идем вот так. Оп. Угу. Поднимаемся по лестнице. И поднимаемся обратно. Так. Думаю, нам долго придется подниматься. У меня ж лестница есть. Ну ладно, так. Их тоже нужно экономить. Так. Хопа. Угу. Вот мы пришли с каньона, получается. Угу. Так. Нужен немножко булыжник нам. Так. Пум.
Вот столько штучек, я думаю, нам хватит перебираться по вот этим вот фигням. Видимо, нам еще фонариками придется освещать. Так, ладно, вот так аккуратненько идем. Я сама аккуратность вообще. Так, а вот это у нас что? Получается, у нас он еще и туда идет. Капец, конечно. Я заметила вблизи у нас железные блоки. Думаю, под ними можно копаться. Хоп, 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 хопа. Так, ага. Как я вижу, у нас тут еще есть немножко железа. Поднимаемся наверх. Где мы еще железо-то мне потымзить? Так, походу я знаю, куда мы с вами идем. Направляемся, так сказать, мы с вами. Капец, блоки кончились. Нет, вот есть чуть-чуть. Опа. Опа. Так, что там? Ой-ой-ой. Так, не-не-не, тут я не хочу быть. Так, вон вижу. Нам надо туда. Опа. Вот как. А я его даже сначала не заметила. Много. А нет, вот еще. Так. Надо немного вот этих. Опа, кирка сломалась. Так. Ладно, сейчас будем аккуратненько с вами простраиваться. Боюсь, железной кирочки нам не хватит. Так. Строимся. Так, запись идет. Ага. Так, строимся аккуратно. Я же говорю, блоки кончатся. Не смогу. Так. Важный момент. Хоп. Фух, не упал. Так. Накопаем на своих блоков еще немножко. Так. Думаю, стальки нам должно хватить. Так. Опа. Стремительно как-то полетел. Ага, так, опа. И тут мы можем спуститься аккуратненько вниз. Так, хоп. Ладно. Инстаграмер так себе. Так. Ладно, зря только сюда спускались. Даже железа нет. Вот оно, море лавы. Так. Вижу, что он туда мы можем пойти. Это, думаю, будет хорошая идея. Мы пойдем с вами туда. Так, только мне надо накопать побольше блоков. Вот я накопала блоков. Пойдемте строиться. Так, вон, если что, я копала блоки где-то. Так. Надеюсь, их хватит. Так. Так, вон мы простраиваемся уже. Теперь можно вперед ехать. Пам. Так, аккуратненько. Аккуратно. Ой, я думаю, это вода. Вот, простраиваемся с вами дальше. Опа. Так. Этих блоков нам еще хватит, чтобы закрыть вот так вот яму. Чтобы не провалиться случайно туда. Хоп. Ага. И вот тут еще. Оп. Опа. Можно нажать шифтом. И начинать добывать. Опа. Много когда. Так. Ну ладно, давайте добудем. Как много. Ладно, пойдемте копаться туда дальше. Оп.
Так, опа. Делаем освещение. Так, так, так. Угу. Начинаем копать, потому что нам надо найти хотя бы алмазики. Ну да, я хочу найти алмазики. Что так? Ага, на краю не копать мы не будем. Страшновато. Так. Копаемся. Гравий. Гравий это плохо. Угу. Так. Вот у нас скоро кирка подойдет к концу. Это очень не очень хорошо. Это не есть хорошо. Так. Ага, где копать? Опять. Опять тут. Наверное, сейчас я выкопаюсь в клаве. Нифига себе, я выкопалась, конечно, хорошо. Так. Угу. Классно, я выкопалась вообще. Так. Ладно, делаем проход мне. Вот так, ребят. Ладно, опа. Вот. Так. Буду еще уголька. И пойду возвращаться обратно. Да, пойду возвращаться уже обратно, потому что мы... Ребята. Вот что значит копать под себя. Никогда не копайте под себя. Потому что вот так возьмете и все. Всегда готовьте блоки, потому что что может случиться еще. Вот, видите, как мне не повезло. Конечно, упала, выжила, но все равно лучше не копайте под себя. Вот я ослушалась, меня и наказали. Так-то. Вот не копаем под себя, стоим рядом. Вот теперь, когда вы проверили, копайте рядом. Но будьте осторожны, здесь может быть лава. Так. Опа. Так, когда вылезаешь это. Ну что ж такое-то, а? Такс. Вот, добыли еще чуть-чуть. Так, вроде бы весь уголь я добыла. Опа. Так. Да как же мне отсюда вот вылезти? Так. Вот и напоролась я на себе ямочки. Так. Уже день. А я такой сонный, капец просто. Быстрее, блок. Вот я вернулся на то место и забрал все ресурсы. Так, лишнее мы сейчас подкидываем в лаву. Так, уголь нет. Так, землю нам не надо. Это не надо. Все остальное у нас. Так, сейчас я пойду возвращаться домой и, пожалуй, лягу спать. Вот я уже почти вернулся в деревню. Капец, конечно. Хочется так лечь уже и полежать. Вот и домик мой. Мэр попросил уже еще дойти. Тук-тук-тук. Мэр в дом. Опять его не было. Потом зайду, значит. Капец. Уже жаркое солнце. Так, надо скорее
И думаете, сейчас, ребят, я быстренько переложу все предметы в сундук и вернусь к вам. Вот, ребята, уже переложу последний рацион. Возьму себе сейчас покушать. Так, сниму-ка я, пожалуй, свою рубашечку. Положу ее в сундучок. Так, не то. И сяду-ка я и покушаю. Вкусненько. Так, у нас еще пока что не вечереет, но я, пожалуй, сейчас лягу поспать. Так, закрываюсь и ложусь спать. Всем спокойной ночи, ребята.